Всем привет! Привет. Рубрика «О чем говорят и думают мужчины». Меня зовут Евгения и Михаэль. Мы вам ответим на сегодняшний вопрос, который заключается в следующем. Так в итоге, если я хочу серьезных отношений, уместна ли красная помада на свиданиях? Ah, c'est très excitant de voir ça chez une femme. Это очень возбуждающе видеть на вас, на женщинах. C'est très sensuel, on a envie d'aller vers cette femme. Это очень сексуально, мужчин очень притягивает подойти к женщинам. Mais malheureusement, il y a des choses aussi, des codes que les femmes doivent connaître. Но, к сожалению, там скрыты некоторые коды, которые вам, женщинам, стоило бы знать. C'est qu'une femme qui montre beaucoup de rouge sur les lipsticks et puis sur les ongles, А именно женщины, которые очень показывают, очень много носят красного цвета на губах, а тем более в сочетании с ногтями, красные губы, красные ногти. les deux en même temps, Именно губы и ногти красные одновременно. donne l'impression pour un homme que la femme est en recherche. Дают впечатление нам, мужчинам, дают этот знак, что женщина находится в поиске. Jusqu'à là, c'est très bien. До сюда все хорошо. Mais malheureusement, le code des hommes, c'est pas qu'elle est en recherche, mais qu'elle est en manque. Но вот в этом своеобразном коде шифровки для мужчин это также является знаком, что женщина находится не только в поиске, но и в недостатке. Alors, ça donne l'impression pour un homme que la femme est provocante parce qu'elle est en manque. Мужчине дает это знак, в их шифровке дает знак, что она находится не только в поиске, но и в недостатке. Et c'est là qu'il y a un problème, И в этом, собственно, гнездится проблема. parce que comme dans la nature, les faibles sont mangés par les forts, Как в природе слабые съедены сильными, nous, hommes étant des chasseurs, мы мужчины, мы охотники, des prédateurs, мы предаторы, et vous, les femmes, êtes des petites bambis, и вы женщины, вы маленькие оленята Бамби, eh bien, ça va attirer les mauvais hommes. и это проявление, красные губы, красный рот, красные ногти, одновременно к вам притянет тех не очень хороших мужчин. Pas ceux qui veulent vous marier, vous faire des enfants, Не тех, которые хотят вас, с вами семью, вас взять замуж и иметь с вами детей. mais ceux qui veulent profiter de vous. Но тех, которые хотят просто вами попользоваться. Et partir vite. И быстро отойти. Donc, ça donne un message Это дает такой месседж, qui est dangereux pour vous-même. который небезопасен для вас же самих. Par contre, И наоборот, si vous êtes avec votre chérie, если вы находитесь уже в отношениях, là, c'est vraiment очень хорошо d'être maquillé ici, quand on est accompagné déjà dans une relation. там наоборот, это очень хорошо, когда вы со своим мужчиной такая яркая, привлекательная, вы накрашена везде и ярко, это ничему не мешает. Là, vous pouvez vraiment vous faire plaisir. Когда вы в отношениях, вы вообще можете разойтись по полной, Parce que là, ça va mettre du pep et du poivre et du sel à votre relation. это как раз то, что допустимо, возможно и нужно для того, чтобы поперчить, присолить ваши отношения. Donc, en résumé, И как резюме, faire trop de maquillage ou trop d'appels de phare
слишком сильно ярко краситься и красками привлекающими, как вот сигнальные фары, surtout si vous êtes déjà jeune et jolie. в особенности, если вы и так красивы и хороши, Si vous êtes fed up d'avoir que des aventures et collectionner les mauvaises aventures, если вам уже достаточно, вы уже не хотите собирать авантюры и ни к чему не ведущие отношения, essayez d'être un tout petit peu plus discrète sur le maquillage. попробуйте быть более дискретными в макияже. Une petite touche sur l'œil, Какой-то легкий макияж глаз, un petit trait, какие-то линии, un lipstick, mais peut-être couleur un petit peu rose ou couleur un petit peu douce. губная помада, конечно, это все очень нравится мужчинам, но нежных каких-то постельных, розовеньких, таких нежных тонов. Eh bien, ça va autant plaire à quelqu'un qui va apprécier aussi votre classe, И это притянет к вам, будет не менее притягивать к вам мужчин, но уже тех, которые будут ценить в вас, вот ваш класс. et je pense vous allez trouver un pool d'hommes meilleurs que ceux qui aiment bien quand c'est tout rouge et quand c'est agressif. И я уверен, что вы найдете сразу, перед вами будет поляна мужчин, которые лучших и достойнейших мужчин, чем те, которые тянутся на сразу все вот это вот красное и яркое. Essayez et vous nous direz ce que vous en pensez. Да, попробуйте, и скажите, дайте нам обратную связь, что у вас получится. Voilà, j'ai terminé sur ce sujet. Je vous souhaite des bons succès. И вуаля. Вот и ответили на ваш вопрос. Подписывайтесь на канал, оставайтесь с нами, задавайте новые вопросы, ставьте лайки. Мы вам желаем всего хорошего и пока-пока. Пока-пока.